Здравствуйте, снова я, Александр Захаров. Хочу вам небольшой секретик показать. Ну, не знаю, может быть, все это знают или не все. Если у вас скрипят тормоза, не спешите покупать новые тормозные колодки. Покажу на своем примере Peugeot партнера. Колодочки видите в порядке, еще рабочие, что внешние, что внутренние. Можно посмотреть через окошко суппорта. То есть еще ходить, доходить. Но они скрипят. Это необходимо обслужить суппорт. У всех, не у всех это бывает доступно автомобилей, но по крайней мере вот на своем вскрываем пыльничек и смотрим, что там. Скорее всего, здесь уже суховато, здесь маленько есть смазочки под пыльником, но этого недостаточно. И он не разжимает, и колесо тормозит. Естественно, суппорт до конца не отпускает. Видите, тормозит колодка, вот она и свистит. Ну, когда несколько раз нажмешь, проедешь, все, скрип пропадает. Сейчас мы сюда под пыльничек нанесем смазочки немножко, специально для суппортов. Вот такая вот смазочка. И эта проблемка отпадет. Вот такой вот небольшой советик в подобной ситуации. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на мой канал, если кому моя информация оказалась полезна. До свидания. Здравствуйте. Снова я, Александр Захаров. Хочу поделиться небольшим опытом обслуживания суппортов. Если у вас не отпускают тормоза, не скрипят, для этого необходимо обслужить суппорт. Покажу на своем примере Peugeot партнера. У всех, не у всех, разбирается модель у всех по-разному. По крайней мере на своем. Откручиваем с направляющих здесь вот болты, снимаем суппорт, сразу под направляющими смазали, смазочку туда вот нанесли, направляющие вставили, пыльнички застегнули, все, они там смазались. Суппорт то же самое сняли, вот у меня еще даже не протерта смазку я наносил. Поднимаем пыльник у суппорта. Пыльничек отодвигаем и наносим туда смазочку. Вот так вот. Желательно каким-нибудь пластиковым инструментом. Я вот клипсодеры, набор у меня клипсодеров. Я приподнимаю и наношу туда смазочку под пыльничек, чтобы тормозной цилиндр смазался, и тогда он будет отпускать, и тормоза скрипеть не будут. Смены колодок нет необходимости, потому что, как видите, вот колодки еще рабочие, им еще ходить доходить, но тормоза скрипят, не отпускает, потому что диск вот крутится хорошо, но когда суппорт не отпускает, диск тормозится. Поэтому вот необходима такая профилактика суппортом. Потом задавливаем это все. Ну, конечно, не руками, специальный инструментик. Поршень туда-сюда походит, и собираем все на место в обратном порядке. Все, всем спасибо за внимание. Кому моя информация принесла пользу, подписывайтесь на мой канал. Спасибо, до свидания.